Шепот с кладбища. В маленьком российском городке было кладбище, о котором все знали, но никто не осмеливался пойти. Это кладбище находилось на окраине города, прямо возле леса. Горожане верили, что голоса, доносившиеся по ночам с кладбища, это души умерших. В этом городе жил молодой человек Дмитрий, недавно потерявший отца. Могила его отца находилась на этом жутком кладбище. После смерти отца он стал каждую ночь слышать странные звуки, доносившиеся со стороны кладбища. Эти звуки включали шепот, плач, а иногда и пугающий смех. Однажды ночью Дмитрий решил найти источник этих звуков. «Не ходи, Дмитрий, там неспокойные духи», — предупредила его мать. Но Дмитрий был полон решимости узнать, что случилось с могилой его отца. Он взял фонарик и перочинный нож и пошел к кладбищу. Когда он прибыл на кладбище, только лунный свет и бледное сияние фонарика вели его во тьме ночи. Проходя по кладбищу, он стал отчетливее слышать шепот, доносившийся из-под земли. Голоса пытались ему что-то сказать. Когда он приблизился к могиле своего отца, шепот стал более интенсивным и ясным. Голоса шептали его имя: «Дмитрий, Дмитрий». Когда Дмитрий прибыл на могилу отца, он заметил странные символы, выгравированные на надгробии. Раньше этих символов не было. Эти слухи скорее возбудили его любопытство, чем обескуражили. Дмитрий решил выкопать могилу своего отца. Когда он начал копать, звуки стали громче и напоминали погребальную песнь, исходящую из земли. Через некоторое время Дмитрий нашел ящик глубоко в могиле. Когда он достал коробку, звуки внезапно прекратились. Когда Дмитрий открыл коробку, он обнаружил внутри старый дневник. Когда она открыла дневник, то увидела записку, написанную почерком ее отца. «Если вы нашли этот дневник, моя душа до сих пор не может обрести покой. На нашей семье лежит древнее проклятие. Вам предстоит разрушить это проклятие», — говорилось в записке. Читая дневник, Дмитрий узнал, что его семью много лет назад прокляла ведьма. Это проклятие заставило души мужчин семьи не найти покоя. Ритуалы и шаги, необходимые для снятия проклятия, также были добавлены в конце дневника. Дмитрий вернулся в свою деревню, чтобы собрать материалы, необходимые для снятия этого проклятия. На следующую ночь он снова пошел на кладбище, чтобы совершить ритуал. Он провел ритуал на могиле своего отца, следуя шагам, описанным в дневнике. Когда ритуал был завершен, все звуки на кладбище внезапно прекратились, и кладбище погрузилось в глубокую тишину. Дмитрий покинул кладбище с ощущением, что душа его отца теперь обрела покой. Горожане заметили, что звуки, доносившиеся с кладбища, в эту ночь совершенно прекратились, и поняли, что проклятие с кладбища снято. Дмитрий снял проклятие своей семьи и успокоил душу отца. Однако этот ужасный опыт так и не изгладился из памяти Дмитрия. Несмотря на то, что на кладбище теперь было тихо, Дмитрию казалось, что он все еще иногда слышит по ночам шепот. Он так и не узнал, были ли эти звуки признаком того, что проклятие не было полностью снято.